Кикбоксинг на Луганщине користуется большой популярностью. Понад сотні спортсменов взяли участь в чемпионате области. На рынок вышли как новачки, так и переможці международных всеукраинских змагань Это первый тур, э, турнир, чемпионат области по кикбоксингу Вака в нашей области после драматических этих ситуаций, после войны, скажем так, первый турнир. На нем принимают города Северодонецк, Лисичанск рубежная Сватова. Привезли немало участников. Как видите, они показывают хорошие бои пока. Поэтому чемпионат области движется в правильном русле. Почему именно выбор пал на город Лисчанск? Ну, в свою очередь, как президент федерации, мы пропагандируем кикбоксинг во всей области. Мы провели турниры в Северодонецке, в Сватово, на данный момент мы проводим в Лисичанске, Хотим, что здесь тоже есть молодежь, которую надо привлекать к спорту. Что вы чемпион мира, чемпион Евроазии. и сейчас вновь вы на ринг вышли по боксу. Где вы последний спарринг провели? Ну, последний спарринг я провел в Норвегии с чемпионом интерконтинентальным чемпионом WBC Микки Нельсон. Ну, Скажем так, я понимаю то, что скорее всего мне придется заканчивать свою профессиональную карьеру, потому что я не могу совмещать это с президентством своим, потому что, видите, сколько молодежи в нашей области, ей надо заниматься, ее надо расти, чтобы они уже показывали хорошие результаты на, сейчас на чемпионате области, в дальнейшем, я думаю, на чемпионате Украины, а там, может, и на международных турнирах. Чемпіонат пройшов на високому організаційному рівні. Глядачі, які прийшли на змагання, побачили видовищні, захоплюючі поєдинки. Сєвродонецьк представляли 15 робітців. Старший тренер Сергій Солод. У черговий раз сєвродончани довели, що є одним із лідерів цього виду спорту в області. Дуже грамотно провів усі поєдинки і піднявся на найвищу сходинку підесталу Данило Стебницький, достроково закінчив фінальний бій, пославши суперника у нокаут ігор Купин. Підтримали лідерів і інші сєвродонецькі спортсмени, продемонструвавши хорошу фізичну та технічну підготовку. Після закінчення змагань переможцям і призерам вручили кубки, медалі, грамоти, спортивне спорядження. Тепер за результатами турніру буде сформована збірна області, яка візьме участь у чемпіонаті України.